Он всегда знал, что будет педагогом, еще с самого детства. В его родной деревне очень уважали и ценили учителей. В 50-е годы представители этой благородной профессии, многие из них к тому же были фронтовиками, пользовались непререкаемым авторитетом. В деревне учитель – это авторитет. Учитель сказал – закон для всех. Вот я из школы пришел домой, мать говорит, допустим, сбегать туда-то что-то. А я говорю, вот учитель нам сказал, домой приходя, сделайте это. И все, ни мать, ни отец, ни бабушка, никто туда не влезал. Учитель сказал. В небольшой деревне Авруй Вурнарского района была только начальная школа. Но для маленького Коли Кириллова она была центром притяжения. Целых 3 года, пока не наступил настоящий школьный возраст, любознательный малыш ходил в 1 класс. Такова была тяга к знаниям. Уже в первые 3 года прочитал все книжки в небольшой местной библиотеке. Ввиду нехватки детской литературы брался даже за «Войну и мир» и «Тихий дон». А с таким багажом местному вундеркинду, как говорится, и 7 верст не крюк. Постигать дальнейшую грамоту нужно было уже за 7 километров от дома, в Костюмерской 8-летней школе. Иногда морозный день, у нас тогда в деревне и радио не было. Придем сюда, сидим полчаса, и приходят, объявляют, сегодня из-за морозов занятия не будут, идите домой. Что сделаешь, такого. Но я никогда не считаю, что дается трудом, может, это более ценен и более полезен, чем что все легко получается. Он до сих пор помнит всех учителей, поименно. Они научили не только грамоте и счету, но и привили вкус к познанию нового, развили пытливость ума и способность к анализу. Я всегда относился к учебе как к труду. И мне в школе, я за оценку никогда не беспокоился, а мне самый обидный, может, считал я сделаю для учителя, который верит, что я знаю. Он надеется, а я не могу отвечать. Вот для меня это самым большим позором, наверное, был. Доверие и ответственность стали определяющими во взаимоотношениях с окружающими. Да и работы деревенский мальчик не боялся. Очень порядочной семьи. Дед у него был во время войны председателем колхоза. Долгое время. Всю войну он председателем колхоза был. А отец был обыкновенный колхозник. Пахал, сеял, жал. В общем, трудяги, на таких земля держится. Уже в 11 лет Коля заработал 75 трудодней в колхозе, а в 16 лет у него было уже 3,5 года трудового стажа. И мы работали даже не за трудодни, мы даже не знали, нам дают, не дают. А это интересно было, знаете, вот бригадир поручает мне лошадь на все лето и говорит, эту лошадь, кроме тебя, никто не дотронется, это ты хозяин. А за это доверие можно работать. Уже став известным человеком, он приложил максимум усилий, чтобы построить в Костюмерах новую школу. Это, говорит, было делом чести. Николай Кириллов – почетный выпускник этого учебного заведения. Всегда надо помнить, школа – это начало пути любого гражданина. Поэтому я сюда, когда захожу, начиная от, допустим, технические, и завершая директором, я всегда себя перед ними считаю учеником, потому что они меня учили, они научили, в конце концов, и выучили, и поэтому всегда благодарностью относился, и пока жив буду, это всегда буду помнить. В те годы 75% авруйских подростков после 8-летки шли в Вурнарский зооветеринарный техникум. Там платили стипендию и предоставляли общежитие, а значит, можно было быстро встать на ноги. Учился он хорошо, и даже готовился к уроку, идешь, чтобы если вопросы кто начнет задавать, это может Коля Кириллов задать. Не мудрено, что техникум Николай Кириллов окончил с отличием. Перспективный молодой специалист получил направление в вуз. Однако добровольцем ушел в армию и попал в группу советских войск в Германии. Отказавшись от хлебного места, как выпускнику техникума, ему предложили возглавить хозяйственную часть, начал осваивать систему управления стартом ракет и стал одним из лучших специалистов.
На праздновании 25-летия со дня формирования краснознаменного полка, в котором он служил, именно ефрейтору Кириллову поручили выступить с торжественной речью от имени всех солдат. На память осталось фото у развернутого знамени полка. О такой чести, как показывает практика, удостаивались всего 3 из 1000 человек. Заходит почтальон и говорит матери: вот тебе письмо, смотрю, не твоя подпись, ну, почерк там, все в печатном варианте. Они же сразу: а что случилось-то? Теперь, говорят, ну, в таком тяжелом все вдыхают. Что случилось? Почтальон раскрывает и начинает читать. Вот когда они поняли, что это благодарственное письмо, 10 минут, как все плакали. Был еще один момент, когда односельчане испытывали особую гордость за своего земляка. Николаю Кириллову доверили быть делегатом 10-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов, который проходил в Берлине. Тогда он был студентом Казанского ветеринарного института имени Баумана, и его выбрали из 1000 студентов. Он отлично учился, был старостой группы и курса, секретарем комсомольской организации института, депутатом районного совета. В течение 3,5 лет являлся ленинским стипендиатом. Он был лидером, лидер студенчества. Студенты к нему обращались за помощью, за консультацией всегда. Видно было, что это будущий руководитель. Видно было, что вот он по всем вопросам всегда предложения вносил. Его мнение всегда считалось. Очень эмоциональные были выступления его на партийных собраниях института. Ну и после вот таких предложений там реализовывались вопросы, связанные с учебной работой, воспитательной работой, культурно-массовой работой. Так что он был видный у нас хороший студент. Говорят, есть студенты элита. Вот он был студентом группы элиты. Спасибо. Очень рад. Ну, это можно с вами 3 раза, 4 раза повторять. Николай Кириллович не забывает альма-матер. Он ежегодно бывает в Казани, где встречается с коллегами. Их выпуск 1975 года был 100-м по счету. Вуз Николай Кириллович окончил с красным дипломом, поступил в аспирантуру при институте. Успешная защита кандидатской диссертации, работа в лаборатории биохимии – все шло к тому, чтобы жить и работать в Казани. Но малая родина позвала. Поворотным стал визит в Чувашский сельскохозяйственный институт в 1980 году, где перспективному молодому ученому предложили хорошие условия работы на кафедре анатомии и физиологии. Ему сразу доверили возглавить Центр научно-технического творчества молодежи и Совет молодых ученых и аспирантов. Уже через 3 года он стал деканом зооинженерного факультета. Тогда животноводческой отрасли нужны были специалисты, владеющие не только зоотехническими вопросами, но и разбирающиеся в технологических процессах, связанных с механизацией производства сельхозпродукции. Факультет блестяще справлялся с подготовкой таких кадров. В 1989 году Кириллова назначили проректором по учебной работе. Через 3 года он стал ректором. Кстати, на эту должность Николай Кириллович избирался 4 раза, каждый сроком на 5 лет. Под его руководством вуз приобрел новый статус. В 1995 году институт был переименован в Чувашскую государственную сельскохозяйственную академию. В 1995 году мы получили статус академии, и на комиссии мне один академик, профессор, чуть жестковато сказал: вот в академике своим вузом идешь, а что за спиной у тебя? Примерно так. Потому что у нас действительно наличие докторов, профессоров не совсем удовлетворяло статусу академии, потому что институт академии, там градация несколько иная.
Но я дал слово, ежегодно, говорю, у нас 2 человека как минимум будет защищать докторскую диссертацию. И показал пример. Не выпуская из рук руля управления вузом, он в этом же году защитил докторскую диссертацию во Всероссийском научно-исследовательском институте ветеринарной санитарии, гигиены и экологии. В 1996 году ему присвоено ученое звание профессора. В короткие сроки в сельхозакадемии открыли подготовку аспирантов по 15 научным направлениям, заработали 2 совета по защите кандидатских и докторских диссертаций. Число докторов наук и профессоров превысило 40 человек. Доля преподавателей с учеными степенями и званиями составила более 65%, а докторов наук и профессоров более 15%. В 1997 году открыли ветеринарный факультет, где стали готовить новых специалистов для животноводства. Ученые активно разрабатывали передовые технологии. Сам ректор занимался проблемой выхаживания молодняка крупного рогатого скота в условиях адаптации к внешней среде. Он раскрыл механизмы действия различных адаптогенов при выращивании телят в индивидуальных домиках и павильонах на открытой площадке. Эти методики сразу же взяли на вооружение все крупные животноводческие фермы. Расширялась и материально-техническая база вуза. С правил новоселья инженерный факультет, и поток желающих получать образование в академии сразу же возрос. Говоря о том вкладе, который внес в Академию Николай Кириллович Кириллов, нельзя не отметить новые специальности, которые, опять же, появились в годы его руководства. Это технология производства и переработки сельскохозяйственной продукции, ветеринария. Были созданы новые кафедры, в частности, на инженерном факультете. Были созданы лаборатории, оснащенные современным оборудованием, причем я сознательно ухожу от формулировки «на тот момент». Это оборудование, оно и сейчас используется в учебном процессе и в научных исследованиях. И многие ученики Николая Кирилловича, многие молодые ученые, которые не были связаны с Николаем Кирилловичем тесными научными узами, но сейчас работают в академии, с благодарностью вспоминают его деятельность по материально-техническому оснащению научных процессов, проходящих в академии. Учебная и научная площади расширились вдвое. Академия превратилась в современную учебную организацию высшего профессионального образования. Вообще, середина 90-х отмечена в вузе настоящим строительным бумом. Николай Кириллович любил это дело и знал, как это делать на полную мощь, используя все свои способности. Тогда Николай Васильевич президент, Николай Иванович Емельянов мэр, а ректор Николай Кириллович. Вот я с ними разговариваю и говорю, вы, говорю, в детстве читали сказки? Читали. Вот, говорю, 3 Ивана все делали, а здесь 3 Николая, одну башню, говорю, не можем строить. Сидели, да, говорит, верно, и построили. В сельхозакадемии училось много талантливых спортсменов, которые прославили Чувашию на весь мир. Это олимпийские чемпионы Валерьян Соколов и Елена Николаева. Именитые боксеры, чемпионы мира и Европы Валерий Лаптев и Валерий Львов. При этом тренировочной базы в вузе не было. Вот и задумал Николай Кириллович построить собственный спортивный комплекс. Гордеев на моем ходатайстве написал директором департамента финансов, экономики, образования изыскать 120 миллионов для Чувашской сельхозакадемии на строительство спорткомплекса. Николай Кириллович всегда умел добиваться того, чего хотел. Прекрасно понимал, что ректор вуза, претендующего на устойчивость и серьезные результаты, должен быть и политиком, и общественным деятелем, и дипломатом. Николай Кириллович, кроме всего прочего, был депутатом Государственного совета 2-го созыва Чувашской республики. И сразу же был избран председателем комитета по аграрным вопросам и экологии. Он работал на общественных началах,
он не был зависим от руководства Государственного совета. Он лез, прямо скажем, напролом и проталкивал те или иные вопросы, связанные именно бюджетным финансированием агропромышленного комплекса. Это, я прямо скажу, во многом помогало развитию в целом сельского хозяйства, агропромышленного комплекса. Николай Кириллович признается, что всегда стремился поддерживать в академии творческий дух, развивать у студентов чувство ответственности перед родителями, тружениками села, откуда они приехали учиться. Сам же он всегда отличался простотой в общении, был доступен для преподавателей, сотрудников любого ранга и студентов. Вот профессор приемный ждет и студент. Конечно, студента надо принимать, и я принимал. Потому что студент, он, во-первых, обиженный уйдет. Во-вторых, всем расскажет, я пошел, сам пригласил руководитель и не принял. А профессор, с ним можем мы завтра все обговорить и все решить. Николай Ильич, конечно, и тогда удивлял, и сегодня не перестает удивлять своей простотой. Он мог остановиться, тогда было как-то модно, все в фойе стояли почему-то и собирались. В основном такое место сбора было. Он мог просто подойти, спросить, как дела и так далее. То есть и с учителями, и с преподавателями, и с студентами общался на простом языке, на понятном для всех языке, и какое-то чувство волнения пропадало после разговора с ним. Благодаря ему я, наверное, стал агрономом. Он всегда в курсе дел, как у нас в районе. Он всегда на связи с нами. В любое время он, Николай Кириллович, звонит, интересуется. Ну и приезжает, мы смотрим развитие района, уборочные, сельскохозяйственные работы. Он такой живой, интересующийся человек. Мне казалось, что это должен быть каким-то таким очень жестким, может быть, даже иногда суровым человеком. Он оказался настолько добрым и отзывчивым, что мне было это очень приятно. И я стараюсь также себя вести, может быть, в какой-то степени копируя его стиль руководства. Профессор Кириллов проводит большую работу по подготовке аспирантов и докторантов. Под его руководством защищены 28 кандидатских и 5 докторских диссертаций. Он автор 356 научных, 36 учебно-методических пособий, 14 учебников и учебных пособий, 5 монографий. У него 34 авторских свидетельства и патента. И он до сих пор в строю. В 2016 году стал почетным профессором Чувашской государственной сельскохозяйственной академии. В 19 веке коровы какой массой были и сколько они литров молока давали. Не думайте, не экзамен, сразу в голову, что пришло, то и скажите. Ему по-прежнему интересно учить. У него сразу же поднимается настроение, когда видит пытливый огонек в глазах студентов. Когда-то он и сам был таким, постигал науки, осваивал профессию, основу которой всегда составляет хорошее образование. Эту мысль сегодня он стремится донести до своих учеников. И, конечно же, ему радостно видеть, как открываются новые современные лаборатории, ведь он и сам всегда стремился сделать свой вуз передовым. Я в аспирантуре сам занимался изучением химического состава разных структур буцеллезных клеток. Мне это знакомо, что. Но мы сидели в боксах по 3-5 часов под колпаком фактически. А здесь сейчас, как в кино, аппаратура, все новейшее. Жизнь, рассказывает Николай Кириллович, была богата на события и на встречи с интересными людьми. О его насыщенной биографии знают и дети, и внуки. Им интересно рассматривать почетные грамоты, фотографии, кубки. Есть с кого брать пример. Вот, а это отец, это мать. Это мы двумя сыновьями. А вот мы 4 детей. Я, это Ваня, братишка. В этом большом доме очень любит собираться вся большая дружная семья. 2 сына со своими женами и детьми. А душа дома – это супруга Надежда Алексеевна. Вместе они построили дом, посадили сад, вырастили детей, сейчас занимаются внуками. Ну, Николай Кириллович как муж очень хороший. Мы с ним встретились очень давно, уж 43 года назад. Съездил на фестиваль молодежи студентов в Берлин. В общем, там
Им сшили форму красивую. В этой форме он был вообще неотразим. Все девушки института только на него и смотрели. Ну, в том числе и я, конечно. Ну вот, а потом как-то мы вместе были на свадьбе у наших, свидетелями наших друзей. Познакомились поближе. Ну, полюбили друг друга, поженились. Дай Бог нам пожить еще подольше. До золотой свадьбы дожить надо. Преданность семье и любимому делу – немаловажные составляющие счастья. Именно на эти маяки Николай Кириллов ориентировался в жизни. Сейчас, с высоты прожитых лет, может сказать, курс был верным. Я люблю трудиться. Ну, я говорю, труд – это не женщина, чтобы всю жизнь любить. Но надо труд уважать и относиться как каждый человек свой труд должен считать свою работу самым главным, самым важным. Там, допустим, вот космонавт полетел, вот он. А если я, извините, микробов изучаю, сижу, это вроде ничего такого. Но для меня это важнее, чем полет в космос, потому что я это делаю.